Здравствуйте. Мы активисты молодежного движения «Сталь». Мы работаем по направлению экология. И как бы у нас такая проблема, что вот в данный момент вы палите мусор в лесу, да, там как бы костер делаете. Вы в курсе, что это в принципе запрещено делать? Вот. Ну а почему вы так делаете? Просто палите мусор или там греете, что? С какой целью? Мы деньги заработаем. Деньги зарабатываете. Мы сюда один раз в год приходим в жизни. И Так что- вот каким образом вы как бы будете потом тушить костер? Как? Какие? Как можем оставить? Сейчас дождик пройдется и Ну а если дождика не будет, если вот, допустим, он начнет дальше водой вон разбираться, можно на речке взять. то есть вы бутылку. наберете Конечно, бутылки, вот это потушим. все затушите, да? Конечно. Вот. Ну хорошо. Ты ж